Была царица, то сама на весь бы мир приготовила я пир. Кабы я была царица, то на весь бы мир одна наткала я полотна. Кабы я была царица, я б для батюшки царя родила богатыря. Здравствуй, красная девица. Охо-хо-хо. Будь царица. И роди богатыря мне к исходу сентября. Вы ж, голубушки, сестрицы, выбирайтесь из свекицы. Поезжайте вслед за мной, вслед за мной. И за сестрой. Будь одна из вас ткачиха, а другая повариха. Thank you.
пошлет письмом она гонца, чтобы обрадовать отца. Родила царица в ночь. Не то сына, не то дочь. Родила царица в ночь, не то сына, не то дочь, не мышонка, не лягушку, а неведому зверушку. Ждать царево возвращения для законного решения. Ни мышонка, ни лягушку, а неведомую зверушку. Thank you.
волна, ты гулива и вольна, не губи ты нашу душу, выплесни ты нас на сушу. Как бы здесь на двор окошко нам проделать? Добрый ужин был бы нам, однако, нужен. Могучий избавитель, ты не лебедь ведь избавил, девицу в живых оставил, ты не коршуна убил, чародея подстрелил, век тебя я не забуду, ты найдешь меня повсюду. Лебедь тешится моя. Куда теперь плывете? Мы объехали весь свет. Торговали соболями, чернобурыми лесами. А теперь нам вышел срок. Едем прямо на восток, мимо острова Буяна, в царство славного Салтана. Добрый путь вам, господа, по морю, по океану, к славному царю-салтану. От меня ему поклон. Здравствуй, князь ты мой прекрасный! Что ты тих, как день ненастный? Опечалился чему? Грусть, тоска меня съедает, одолела молодца.
Видеть я б хотел отца. Вот в чем горе. Ну, послушай. Хочешь в море полететь за кораблем? Будь же, князь, ты комаром. Гости, господа, долго ли ездили? Куда? Ладно ли за морем или худо? И какое в свете чудо? Мы объехали весь свет. За морем житье не худо. В свете ж вот какое чудо! В море остров был крутой, непривольный, нежилой. Он лежал пустой равниной, рожь на нем дубок единый. А теперь стоит на нем новый город со дворцом, с златоглавыми церквами, с теремами и садами. А сидит в нем князь Гвидон. Он прислал тебе поклон. Хо-хо-хо, коль жив я буду, чудный остров навещу, у Гвидона погощу. Уж диковинка, ну право, город у моря стоит. Знаете, вот что не безделка. Ель в лесу, под елью белка. Белка песенки поет и орешки все грызет. Орешки непростые, все скорлупки золотые, ядра чистые изумруд. Вот что чудом-то зовут. Чудо чудное завесть мне б хотелось. Где-то есть ель в лесу, под елью белка. Это чудо знаю я. Полно, князь, душа моя. Не печалься, рада службу оказать тебе я в дружбу. Вот в саду и в огороде девица гуляла, она ростом не величка, лицом кругловичка. Ну, спасибо! Ай да лебедь! Thank you.
Остров на море лежит, град на острове стоит. Ель растет перед дворцом, а под ней хрустальный дом. Белка там живет ручная, да запенится какая. Белка песенки поет, да орешки все грызет. А орешки непростые, все скорлупки золотые, ядра чистый изумруд. Все в том острове богаты, изоб нет везде палаты, а сидит в нем князь Видон. Он прислал тебе поклон. Если только жив я буду, чудный остров навещу, у Гвидона погощу. Этим нас не удивишь, правду нет ли говоришь? В свете есть иное диво. Море вздуется бурливо, закипит, подымет вонь, хлынет на берег пустой. Разольется в шумном беге и очутится на бреге в чешуе, как жар горя, 33 богатыря. Все красавцы удалые, все великаны молодые, все равны, как на подбор, с ними дядька Черномор. Это диво так уж диво, можно молвить справедливо. Послала и наказом наказала славный город твой хранить и дозором обходить. Мы отныне ежедневно вместе будем непременно у высоких стен твоих выходить из вод морских. Так увидимся мы вскоре, а теперь пора нам в море. Тяжек воздух нам земли. На море лежит, град на острове стоит. Каждый день идет там диво. Море вздуется бурливо, закипит, подымет вой, хлынет на берег пустой, расплеснется в шумном беге. И останутся на бреге 33 богатыря в чешуе золотой горя. А сидит там князь Гвидон. Он прислал тебе поклон. Коли жив я только буду, чудный остров навещу и у князя погощу. В свете есть такие льдива. Вот идет молва правдива. За морем царевны есть, что не можно глаз отвести.
Днем свет Божий затмевает, ночью землю освещает. Месяц под косой блестит, а во лбу звезда горит. А сама-то величава выступает, будто пава. А как речь-то говорит, словно реченька журчит. Молвить можно справедливо, это диво, так уж диво. Помогите, ради бога! Караул! Лови, лови! Лови, его лови! Матушка, пусти немножко! Погоди! Здравствуй, князь, ты мой прекрасный. Что ж ты тих, как день ненастный? Опечалился чему? Грусть, тоска меня съедает. Люди женятся, гляжу, не женат лишь я хожу. А кого же на примете ты имеешь? Да на свете, говорят, царевна есть, что не можно глаз отвесть. Только полно, правда ль это? Да, такая есть девица. Но жена не рукавица, с белой ручки не стряхнешь, да за пояс не заткнешь. Услужу тебе советом, слушай, обо всем об этом пораздумай ты путем, не раскаяться потом. Знай, близка судьба твоя, ведь царевна это я. Князь Гвидон тот город правит, всяк его усердно славит. Он прислал тебе поклон. Да тебе пеняет он. К нам, где в гости обещался, а доселе не собрался. Нынче ж еду. Что я, царь или дитя? Батюшка моя родная, ты, княгиня молодая, посмотрите вы туда, едет батюшка сюда. Ретевое. Что я вижу? Что такое? Ох, дух! Ох, занялся! Царь слезами залился!